Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня речь пойдет о самом простом целительном средстве в мире. Это средство абсолютно ничего не стоит, но может вершить чудеса. Мы не догадываемся порой, какой обладаем силой, которая помогает нам заводить друзей, менять атмосферу в доме, завоевывать авторитет среди нашего окружения. Эта сила кроется в нашей улыбке. Ответьте себе сейчас на вопрос, сколько раз в день вы улыбаетесь? Для человека ежедневное минимальное количество должно составлять 20 улыбок в день. Но статистика утверждает, что взрослые делают это не больше 5 раз в день. Самыми поразительными суперспособностями обладают дети, улыбающиеся до 400 раз в день. Вот почему, общаясь с детьми, которые так часто улыбаются, мы и сами улыбаемся чаще. Секрет весь в том, что очень трудно хмуриться, глядя на улыбающегося человека. Дейл Карнеги в своей известной книге «Как завоевывать друзей» писал: «Улыбка ничего не стоит, но много дает. Она обогащает тех, кто ее получает, не обедняя при этом тех, кто ее дарит. Она длится мгновение, а в памяти остается порой навсегда. Никто не богат настолько, чтобы обойтись без нее. И нет такого бедняка, который не стал бы от нее богаче». На самом деле улыбка – это естественное природное состояние человека. Благодаря современным технологиям трехмерного УЗИ многие замечали, что развивающийся плод улыбается даже в утробе. Появляясь на свет, младенцы продолжают улыбаться во сне. Внимательно изучая свойства и влияние улыбки на человека, ученые пришли к многим интересным выводам. К примеру, в Калифорнии в исследовательском проекте в 2010 году исследовались бейсбольные карточки с фотографиями игроков основной лиги 1950-х годов. Исследователи обнаружили, что ширина улыбки игрока могла на самом деле предсказать продолжительность его жизни. Игроки, не улыбавшиеся на фотографиях, прожили в среднем 72 года, тогда как широко улыбавшиеся игроки жили в среднем почти 80 лет. Британские ученые обнаружили, что одна улыбка вызывает стимуляцию такого же порядка, что и 2000 плиток шоколада. В отличие от больших доз шоколада, большое количество улыбок может улучшить ваше здоровье. Улыбка помогает снизить уровень гормонов, вызывающих стресс, увеличивая при этом уровень гормонов, повышающих настроение. Но даже и это еще не все. Улыбка помогает нам выглядеть лучше в глазах окружающих. Улыбающиеся люди кажутся всегда более симпатичными и обходительными. Заканчивая программу, хочется вспомнить еще раз Дейла Карнеги. Он говорил: «Вы не испытываете желания улыбаться? Что ж, в таком случае можно вам предложить две вещи. Во-первых, заставьте себя улыбаться. Если вы в одиночестве, насвистывайте какую-нибудь мелодию или песню. Поступайте так, как если бы вы уже были счастливы, и это приведет вас к счастью. Улыбайтесь почаще. Всего вам доброго!